Приветствуем вас на игре против времени. Игра, в которой выигрыш не ограничен и где всегда есть победители. Вопрос только в том, кто это будет, наши игроки или вы, зрители. Ведь достаточно прислать вопрос, при ответе на который наши игроки ошибутся, и у вас будет шанс забрать себе его выигрыш. Встречаем первого игрока. И сегодняшнюю игру начинает Иван Степанов из города Порхов. Здравствуйте. Здравствуйте. Наконец-то. Да, наконец-то вы играете в нашей игре, да и до вас очередь дошла. Вы школьник, и, судя по возрасту, я так понимаю, класса 8. Перешел в 9 только что, буквально. Уже перешли. Это хорошо, значит, вам, в принципе, уже пора писать экзамены, и вам пора к ним готовиться. Кроме всего этого, вы коллекционер автографов. Да. И заканчиваете музыкальную школу. Так, это либо хоровое отделение, либо фортепиано, либо скрипка. Что из этого? По фортепиано. В принципе, хорошо, я сам в свое время закончил хоровое отделение. Однако вот вы вроде как и коллекционируете там, да, и музыкальную школу. Все равно вот тема замена у вас как-то связана со спортом. Чемпионат мира по футболу 1958 года. Ну и прежде чем начнем, давайте вспомним правила игры. В игре 5 раундов, в каждом раунде по 5 вопросов. Номер раунда соответствует количеству верных ответов, которые в этом раунде надо дать. То бишь, если в первом раунде надо один верный ответ дать, то в пятом надо ответить на все 5 вопросов. На все остальные вопросы вы можете сказать пас, если вы не знаете ответ, либо если у вас закончились пасы, вы трижды за 5 раундов можете заменить вопрос на другой из выбранной вами темы замен. Вы готовы? Да. Начинаем. Против времени играет Иван Степанов. Какая валюта была в обращении в Австрийской республике до введения евро? Пас. Шиллинг. Какого ученого журнал Time признал человеком 20 века? Сейчас все не легче. Пас. Альберт Эйнштейн. Какого цвета клетка F6 на шахматной доске? Пас, долго думать. Черного. Кто стал магистром элитарного клуба «Что, где, когда» в 2005 году? Да ё-моё, пас. Виктор Сиднев это был. Какой металл имеет самую низкую температуру плавления? Давайте замену. Это ртуть, вопрос замены. В какой стране проходил чемпионат мира по футболу 1958 года? Это. Верно. Тяжелый у вас старт, вы потратили эту замену уже в первом же раунде. 3 минуты и 8 секунд у вас осталось на часах, 5 рублей у вас уже есть. Играем дальше? Да. Второй раунд, первый вопрос. Какое почетное звание было присвоено Брестской крепости в 1965 году? Ты не очень убег меня. Пас. Крепость-герой. Как зовут 45-го президента США? Дональд Трамп. Верно. Суверенитет Израиля над восточной частью какого города оспаривается Палестиной и не признаются ООН? Пас. Иерусалима. Какого цвета правое верхнее кольцо на олимпийском флаге? Пас. Красного цвета она. Паса больше нет. Как в музыке называется начальная часть полного такта, имеющая акцент? Ладно, замена. Это тезис. Вопрос замены. На какой стадии чемпионата мира по футболу 1958 года выбыла сборная СССР? Четвертьфинал. Верно. Про тезис-то стыдно не знать вам. 7-й год-то учитесь. Понимаете, очень много терминов в музыке. Не так уж их и мало. Нотная грамота не такая уж и обширная, например, как та же математика. Бывает. Второй раунд вы прошли, вы потратили еще одну замену, и на последнем же вопросе, как ни странно опять. У вас 2 минуты 9 секунд. У вас осталась одна замена, третий раунд на 20 рублей, надо будет дать 3 верных ответа, играем. Играем. Третий раунд, первый вопрос. Назовите первого короля династии, находящийся в настоящее время у власти в Великобритании. Пас. Георг V. Какой персонаж из серии книг о Гарри Поттере имел прозвище Бродяга? Вы издеваетесь? Пас. Сириус Блэк. Территорией какой европейской страны полностью окружено карликовое государство Сан-Марино? Италия. Верно. Назовите официальный язык Боливарийской республики Венесуэла. Испанский. Верно. Еще один ответ нужен. Как называется наука, изучающая соединение живых организмов и технических устройств? Замена. Бионика, ну что вы, это легко, вопрос замены. Сборная какой страны завоевала бронзовые медали на чемпионате мира по футболу? Франция. Верно.
Самое интересное то, что вам надо пройти еще 2 раунда, а времени у вас осталось 1 минута 25 секунд. Ну, конечно, времени-то... Пока его предостаточно, хотя бы на 4-й раунд, да, вот на 5-й, конечно, если вы, как Дмитрий Данилович, тоже в свое время решите взять и выстрелить, попробовать. Но пока что у нас 4-й раунд впереди, у вас сейчас на данный момент 20 рублей, вы потратили все замены. Неплохо вспомнили про Дмитрия, потому что у нас постоянно соперничество между ним. Да, и ситуация, я бы даже сказал, что в принципе та же самая, потому что он перед 4-м раундом тоже остался без замен. Ну, посмотрим, повторю ли я ситуацию полностью. Играем, да? Да, Первый вопрос. Сколько звезд изображено на флаге Турции? 1. Верно. Какой металл стоит правее всех в электрохимическом ряду напряжений? Да, школьная химия. Вспоминайте, что там справа стоит. Ну, тут вариантов много, но давайте пас. А золото там стоит. Как прозвали себя бандиты в фильме «Один дома»? Ёшкин-то, ну... Ладно, ответа не знаю, но давайте домушники, что ли? Домушники и Калифорния. Нет, совершенно мимо. Я понимаю. Я видел, но если я знаю правильный ответ, то это мне позор. Мокрые бандиты. Ай, щек. Иван Шмыков из Красноярска прислал нам этот вопрос. Такой простой вопрос, а поймал вас так сразу. Ивановская битва в гонг-игре. 20 рублей, вы с ним разыграете. 3 варианта. В одном из них гонга нет, как всегда. В 2 других прозвучит, но неизвестно когда. Какой вариант вы выбираете? Золотая середина, 2. Хорошо, 2-й вариант. Я желаю вам удачи. Гонка-игра. 3 рубля 1 копейка. 3 рубля 64 копейки. 3 рубля 97 копеек. 6 рублей 29 копеек. 6 рублей 30 копеек. 7 рублей 18 копеек. 11 рублей 46 копеек. 11 рублей 53 копейки. 12 рублей 50 копеек. 12 рублей 64 копейки. 12 рублей 69 копеек. Ну что ж, 12 рублей 69 копеек, вы остановились на этой сумме. Это значит то, что Иван из Красноярска, ваш тезка, получает 7 рублей 31 копейку, которую вы не отыграли. Как вы думаете, что было бы дальше? Отыграл бы, может быть. Следующая сумма 17.37, 17.49, 17.50. И здесь бы прозвучал гонг. Да, нервы меня не выдержали. Ну это на самом деле хорошо, уж лучше синица в руках, чем журавль в небе, согласитесь. Ну да, 12 рублей 69 копеек, ваш выигрыш. Я вас с этим поздравляю. спасибо. И вам спасибо за игру. И следующим играет Роман Транцев из города Москва. Здравствуйте. Привет. Вы столичный, обычный, вечный студент из Москвы. Почему вы так себя называете? Вечный студент, потому что я отучился 2 года в одном месте, мне не понравилось, решил свалить, перешел в другое место, снова на 1-й курс. И небось вы опять 2 года отучитесь, вам не понравится, и так по кругу, да? Надеюсь, что нет. Ну, знаете, отучиться 5 курсов это не то же самое, что пройти 5 раундов в нашей игре. Но, слава богу, у меня всего лишь 2 курса, но не суть. Вы как житель столицы, скажем так, в принципе, от кого-то это можно было ожидать, что кто-нибудь да выберет тему замен москвоведение. Насколько хорошо вы знаете свой родной город? Да, в принципе, неплохо, но само москвоведение, в принципе, я тему назвал так, как у нас был предмет москвоведения класса так до 6-го. Но, в принципе, постараюсь не опозориться. Готовы начать? Давайте. Играем. Против времени играет Роман Транцев. Капитаном какой команды КВН являлся Андрей Рожков? Пас. Уральские пельмени. Чему равна в градусах сумма углов любого треугольника? Ой, ё-моё, пас. 180, что вы, школьная программа. В каком океане расположены Сейшельские острова? Сейшелы. Давайте снова пас. В Индийском. Назовите единственное ядовитое млекопитающее. Ядовитые. Меняем. Пас, это утконос. Какой вид общественного транспорта впервые появился в 1863 году в Лондоне? Метро. Верно.
Израсходовали все пасы, замены зато не затронули, что хорошо. 3 минуты 11 секунд, старт дан, 5 рублей у вас уже есть, играем дальше. Давайте. Второй раунд, первый вопрос. Назовите женщину, которая первой в истории Стокгольмского университета стала профессором. Пас. Софья Ковалевская. Какой вокзал Москвы единственный, из которого не отправляются поезда дальнего сообщения? Савеловский. Верно. Еще один ответ. В каком федеральном округе России расположена крайняя восточная точка Евразии? Ох, ё-моё. С географией у меня, в принципе, все неплохо, но здесь пас. В дальневосточном. Как зовут ученого, разработавшего прививку от бешенства? Ой, ё-моё. Снова пас. Луи Пастер. Последний пас был. Какая книга стала результатом путешествий Ильфа и Петрова в 1935-36 годах по заданию газеты «Правда»? Вот это вообще первый раз слышу. Меняйте срочно, Замена. пожалуйста. Это одноэтажная Америка. Вопрос замены. Какая знаменитая пешеходная улица Москвы, по одной из версий, получила свое название двухколесной повозки? Арбат. Верно. Ой, что-то я насчет этого не совсем допер, конечно, но все-таки пешеходная мне наводочку дала. Ну, вот вы даже как-то призадумались, потратили так немало времени на этот вопрос. Вы за 2 раунда потратили ровно половину времени. Это, на самом деле, не очень хорошо. Вам теперь надо будет ускориться. У вас осталось 2 замены. У вас есть 10 рублей. В 3-м раунде надо будет дать 3 верных ответа. У вас будет 2 паса. Играем? Угу. Ну что ж, хорошо. 3-й раунд. Первый вопрос. Какой российский телеканал, запущенный в 2014 году, транслирует архив телеканала СТС? СТС Лав. Верно. Как называется Верхняя палата Федерального собрания Российской Федерации? Так, верхняя палата, верхняя. Совет Федерации. Верно. Какой известный советский ученый за свои взгляды в 1975 году был удостоен Нобелевской премии мира? Александр Солженицын. Увы. Ай. А кто же это был? А еще версии есть? Честно говоря, нет, но... Андрей Сахаров. А, точно, Сахаров, в принципе, он тоже был достаточно таких социальных взглядов, особенно после того, как он всегда себя обвинял в том, что, боже мой, я создал оружие массового поражения. Ну, бывает. Сергей Морозов прислал к нам этот вопрос, вы ответили на него неверно. 10 рублей вы разыграете с ним в гонг-игре. 3 варианта, как всегда. В одном из них гонга нет, в 2 других прозвучит, но неизвестно когда. Какой вариант мы выбираем? Второй. Второй вариант, я желаю вам удачи. Гонг-игра. 8 копеек. 6 рублей 81 копейка. 6 рублей 91 копейка. 6 рублей 92 копейки. Это самая короткая гонка-игра, которая была только у нас, Роман. Вам не повезло, скажем так. Ну, в итоге вы решили пойти до конца. Увы, Сергей, поздравляю вас, вы получаете 10 рублей. Роман, обидно. Обидно, но что делать? Это всего лишь игра. Согласен, игра есть игра. Ваш выигрыш 0, увы. Все, что мне остается вам сказать. И спасибо вам за игру. До свидания. В игру вступает Артем Горячий, в город Ярославль, почти город Москва. Здравствуйте. Добрый вечер, Вить. Да, а вкратце давайте, вот почему почти Москва? Почти Москва, потому что с осени этого года, 2017 я буду студентом, магистром Московского технического государственного университета. Занесла меня судьба в Белокамену, наконец-то, о чем я уже мечтал большую часть своей жизни, ну как больше, лет 5. И это удалось осуществить, наконец-то. Надеюсь, не на 2 года, но на 2 года как минимум, да, получу. Надеюсь, что я затянусь там подольше. Все зависит от меня, на самом деле. Ну, 2 года все-таки это так, небольшой стартап, мне кажется. Это большой срок, некоторые сидят столько, поэтому... Хорошо, ладно. Но в нашей игре 2 круга это все-таки тоже не особо большая игра, но тем не менее знаю ваш потенциал. Ой, да ладно. Я вообще избегал прогнозов насчет моей игры, потому что вообще что такое игра? Игра это по сути случай, никогда не знаешь. Хорошо, а ваша тема замен: Россия на чемпионатах мира по футболу. В принципе, все просто, понятно, хотя вы историк, увлекаетесь футболом своим. Ну, я думаю, вам, в принципе, это родная тема. Готовы играть? Да давно уже, давай. Ну, вперед тогда. Против времени играет Артем Горячев.
Какой буквой именуется первая серийная модель автомобилей Ford? Д. Верно. Изи каточка, если так дальше будет. Тьфу. Пока что раунд, а каткой будем целый круг называть. 3 минуты 57 секунд, играем дальше. Первый вопрос. В какой шекспировской пьесе есть строки «быть или не быть»? Вот в чем вопрос. Гамлет. Да. Какая страна считается родиной игральных карт? Карт. Пас. Китай. Какой термин был введен в 1877 году для обозначения дороги между Восточной Азией и Средиземноморьем в древности и Средневековье? Великий шелковый путь. Верно. 3 минуты 33 секунды, 10 рублей. В принципе, пока что второй раунд. Дальше третий. Ну, я считаю, что пока неплохо. Будем держать планочку. Все, держим. Тогда дальше первый вопрос. На какой реке стоит город Рим? Тибр. Верно. Какая часть света, согласно крылатому выражению, является делом тонким? Восток. Верно. Вблизи какой деревни в 1985 году был подписан договор об упрощении паспортно-визового контроля на границах государств Евросоюза? В 85-м? Тогда пас. Шенген. Как назывался город Душанбе до 1961 года? Пас. Сталинабад. Как зовут героиню Мэрилин Монро в фильме «В джазе только девушки»? Душечка. Верно. Меня смутил 85-й год, я не знаю. 2 минуты 55 секунд. 20 рублей есть, замены на месте. Я думаю, можем играть дальше и не спрашивать. Я думаю, не можем, мы должны играть дальше. Хорошо, первый вопрос на 35 рублей. Как называются мишени для стендовой стрельбы? Тарелки. Верно. Сколько государственных языков в Люксембурге? Тут смотри, тут надо выбирать между 2 и 3. Если подумать, я скажу пас, не буду. 3. Какой металл получают из боксита? Не, давай замену. Алюминий. Вопрос замены. С каким главным тренером сборная России сыграла в чемпионате мира по футболу 2014 года? Фабио Капелло. Верно. Еще 2 ответа дать. Как называется жанр компьютерных игр, управление в которых осуществляется только одной кнопкой? Одной определенной кнопки нажатия. Замена. Кликер. Вопрос замены. Игра со сборной какой страны была первой в истории сборной России на чемпионатах мира по футболу? С Исландией. Да. Какая нота идет перед нотой Си? Какие сложные вопросы. Ну, наверное, ля. Конечно же, да. Я гений, ё-моё, мама! Так, ну что ж, минута 37 секунд. Одна замена у вас есть, 35 рублей. Вот и пошла хардовость на самом деле. 5-й раунд на 100 рублей, первый стольничек, первую несгораемую сумму. Будем играть. Угу, давай. 97 секунд, 5 вопросов, одна замена. Поехали. Первый вопрос. Сколько игроков одной команды находится на поле при игре в бейсбол? 9. Верно. Сборную какой страны по баскетболу часто называют Dream Team? США. Конечно. В каком государстве 1936 год был известен как Год трех королей? 36-й год 3 королей. Кто же у нас короли-то? В 36-м году. Давай замену. В Великобритании. Вопрос замены. В стыковом матче против какой команды Россия проиграла и не попала на чемпионат мира по футболу 2010 года? Словения. Верно. Какая порода собак самая маленькая? Чихуахуа. Верно. Чуауа. Последний вопрос. Какой певец известен своей лунной походкой? Господи. О, Майкл Джексон, ура! Продолжаем игру. Ой! Я совсем забыл про Великобританию. Я думал, что это такое более специфичное, на самом деле. Всё Не просто. знаю, я как-то даже удивил, я даже как-то с облегчением так про себя вздохнул, когда особенно про Джексона последний вопрос выскочил. Да, стольничек ваш, в принципе, 4 минуты, 3 замены, поздравляю, у вас снова есть. Да, снова начинаем первый раунд, как говорится, смена команд, в принципе, да. Катка продолжается. Да, второй круг, поехали. Двойные ставки, теперь начинаем с 10 рублей, закончим 2 сотнями. Первый раунд на 10 рублей, один верный ответ надо дать, как всегда, 4 паса, первый вопрос.
Какой тележурналист в июне этого года запустил шоу «Намедни в караоке»? Ну, если это на медне, то, скорее всего, Парфенов. Верно. Вполне логично, да. 3 минуты 54 секунды, 110 рублей в итоге. Играем дальше. Погнали. Первый вопрос второго раунда. В каком году Санкт-Петербург получил свое действующее название, сменив его с Ленинграда? 91-м. Верно. Какой актер озвучил мистера Фримена в одноименном интернет-сериале? Вадим Демчок. Верно. Да, все, господи, я как-то ожидал следующий вопрос. 120 рублей, 3 минуты 40 секунд. Продолжим? Давай. Хорошо, первый вопрос. Игровая площадка какой спортивной игры имеет размер 14 на 26 метров? 14 на 26. Ну, это небольшая площадка. Давай скажем пас. Давайте скажем баскетбол. В какой области был удостоен Нобелевской премии последний лауреат в истории СССР? Я думаю, мира. Верно. За главной темой какого фильма выступила песня «Идем на восток» группы «Ногу свело»? Как это называется? Акунин написал. Турецкий гамбит. да. Верно. Какого цвета кожи у представителей народа Нави в фильме «Аватар»? Голубого, синего. Верно. Опять без 5 секунд 3 минуты. В принципе, как ровно круг назад. 140 рублей, 3 замены на месте. Ну, результаты повторяем, в принципе. Давайте повторим также и пройдем еще 2 раунда, но сделаем это в следующий раз, потому что время нашей игры на сегодня подошло к концу. Уважаемые зрители, если вы хотите прислать вопрос на игру или принять участие в качестве игрока, заходите и подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте, адрес которой вы видите сейчас на своих экранах, где вы можете найти всю необходимую информацию. С вами был Виктор Данилкин и игра против времени. До встречи!